Ангельское житие явил еси душу твою чистотою добродетели украсил, непорочно Богу служил еси, словами житием верные своя наставляя, всего ради прими от нас, преподобномученичи, сия усердные похвалы. Радуйся, Господа Бога возлюбимый, радуйся заповеди Его верно сохрани. Души душу твою страстьми не порабощену, радуйся благодатью Божию просвещенной, радуйся веры Христовой истинной поборниче, радуйся устечески преданиями Божьей защитниче, радуйся мученическим и добротами украшенной. Радуйся, святый чертог Господень принятый, радуйся, преподобно мученичи Афанасие, похвалу и украшение нас. Жития мирского, еще от юности в мире пребывая, удалялся из сладости жития сего, молитве же и службе Божией усердно предлежа, и ум свой богомыслием возвышая, присно воспевал еси Господеви ангельскую песнь «Аллилуйя». Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Разум твой божественными ученьями просвещая, красное мира сего преподобне отринул еси, сего ради водворяйся в обитель Святого Духа град обильный, и там о молитвою упощением во служение Христу себе уготовляя, душеполезное сокровище стяжал еси, мы же твое высокое любомудрие ублажая, приносим тебе похвалы сия. Радуйся крещение юного возраста победимый, радуйся от юности жития Богом боязненному, славость вкусимый, радуйся велений Христовых и склада исполнителю, радуйся чистоты душевные и телесные усердны хранителю, радуйся подвижничье угождение Богу паче всего возлюбимый, радуйся образ утверждения в себе нам показал. Стану в житии твоем яви показать, яко сосуд избранный, бо и же служите Богови, наставляйте люди ко спасению, тем же и мы таковое божественное смотрение о тебе зрящее, воспеваем купно с тобою хвалебную песнь, Троице славимому Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Пресно предочимо своима жертву Христову за грехи людские принесенную, жертвенно предал еси житие твое в руцы Божие, и взем крест долготерпения и злострадания Христу последовал еси, тем же и мы, ублажающее христоподражательное житие твое, воспеваем тебе сица. Радуйся в сердце твоем, образ Христа непрерывно носи,
Обители дубойские, южу устрояя, соделаясь преподобном ученичи оплотом веры православные, ты же ведением небесным озаренный, верив судьбы братьев твоей Божию промышлению, усердно молясь с нею Богове, взывал ему. Аллилуйя! Аллилуйя! Слышавши насельницы града Береста о богоугодном житии иноков купятицкие обители, просиша игумена сии обители да изберет единого из братьев поставить во игумена обители берестейские, егда же, братья, не доми ваши, кому же дать и жезл игуменства, промысл Божий жребием указана тя, яко достойный сосуд божественной благодати, тем же и мы, дивяся чудному промышлению Божию тебе, достохвально взываем ти. Афанасия, в житии твоим деяниями и учениями добре пасту твою назидая и пути истинные в горнему Иерусалиму ей указуя, тем же и ныне на небесех сияешь и славою вечною, и купно солики праведных воспеваешь хвалебную песнь Богови. Аллилуйя! Аллилуйя! Века защищения верных чад твоих не давлеет, надеетесь на силы человеческие, все упования твои возложил еси на помощь заступницы рода христианского, молясь пред образом ей святым, именуемым Матери Божией Купятицкие, и в час теплой молитвы твоей я услышал еси глас ея, повелевающий те бодрственно за веру святую стояти и пасту твою пред сильными мира сего защищати, сего ради вернее научишася воспевать и тебе таковая. Все закостающих и враждующих на святую веру утвердить.
Иси преподобномученичи Афанасия, словом Твоим вере наставляя, житием во благочестии верных утверждая, и всех поучая с любовью пейте Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Воссиял, если преподобному ученичеку светильник, светяйно свечницы истинной веры Христовой, высотой ума Твоего озаряя души верных и разгоняя тьму нечестия и неверия, сего ради избраша Тя люди, яко поборника веры сия, предстати пред лицем сильных мира сего, и оградите ю от злокозненных наветов, восстающих на ню, тем же и мы достойно ублажаем Тя похвалами сими. Радуйся, сущим на пасе скорой помощниче, радуйся, убедимый крепкий заступниче, радуйся, пасты твои, я в благоустроении, жития церковного мудрый руководителю. Радуйся, малодушие, колеблемых верный укрепителю. Радуйся, враждебных наветов, достопальный отразителю. Радуйся, беспомощных мести защитителю. Радуйся, правы и крепкую, обидимых явимыйся. Радуйся, предельце всех мира сего, извещи правду не убояйся. Радуйся, преподобному ученичи Афанасие, похвалой и украшение нашей. Хотя и не пристало житием своим Богу благоугождати, подвигоположник был еси преподобномученичи Афанасия, неославный образ братьей твоей, подая в трудах, бдении и пощениях, с любовью поучая еси их, призывая служить и Богу, и петь и тому. Аллилуйя! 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 Подвига иноческого жития вожделев, не отринул еси прошение иноков обители Дубойские, возложите на тебя бремя во благоугождение я, и шед в обитель сию узрел на пути мужа у Бога, еле живо суща, и самарянину милосердному подобишася, подъял еси его на раменост твоя, и несл еси, внимая неизреченным его глаголом, сей же муж внезапно скривыся от тебе, назвался сладчайшим именем Иисус, сего ради и мы, тайне Твоего боговидения, девящийся с умилением Тебе вопием. Радуйся, помилуй, милосердие, душу Твою предуготовай. Радуйся, образ сострадания, людям собою любимый. Радуйся, глаголы Господни, слышите, славимися. Радуйся, откровение из дивных тайн Богу восприяви. Радуйся, Боговище Христов. Радуйся, Боговицу Моисею уподобилися. Радуйся, Таинище Божие, нище на земле небесной благоусилы. Радуйся, яко сам пастырь и начальник Иисус, призвати тебя на подвиг благоволивый. Радуйся, преподобному ученичи Афанасие, похвалой и украшение нам. Показался все людям преподобному ученичи, когда Христа ради родства восприяв, настогнут царствующая града истину святые православные веры защищая, и гневом Божьим отшедших от сия истины устрашая, восклицал еси, горе отступникам и неверным, верба православная, ко солнце воссияет, мы же словеса сия, яко пророчествие приемлющее, молитвенно к тебе взываем, объюродивший ум наш на стезю истины направи, да с тобою взываем Богу. Аллилуйя! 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 Аллилуйя!
есть еси желание мое и радость моя, сладчайший Иисусе, взывал еси ко Господу преподобному ученичу, когда виден был на место мучения Твоего душу бу Твою, предав руце Божие, тело Твое сладце предал еси в руце мучителей Твоих, такова и любовь Твоя ко Господу, и кротость Твоя мучителей смути, и сего ради один от воин, от него же руки, повинен был еси приять и смерть, девяся мужеству Твоему, благословение отеческое и прощение за сие безумное дело у Тебя и спроси. Мы же благоговейно воспоминающиеся я похвалами ублажаем Тя сими. Радуйся любовью во Христу, одним многоценным бисером душу Твою красивый. Радуйся действенным проповеданием сия любви верный путь сквозь святые жизни нам указами. Радуйся мужественным смирением врагов Твоих удиви. Радуйся кротостью Твоею, ослепленной враждою к Тебе, мучителем мудрое прозрение даровавый. Радуйся мужественно смерть претерпевый. Радуйся небесную Иисусову сладость вкусивый. Радуйся неможная исповедников славу. Радуйся предивная мученикам похвалу. Радуйся преподобному ученичу Афанасию, похвалу и украшение дам. В темничном заточении преподобному ученичу дело дивлякуся Твоему непоколебимому стоянию за веру истинную и святую, заветы бы отеческие соблюдая, не токмо не устрашился еси уз, оплеваний и пруганий, но мужественно вся сия терпя за Христа, слезного исполнившееся умиление, благодарственно воспевал еси Богу. Аллилуйя! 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 Те и многовещания не возмогут изречь радости тая великие, ею же исполнены быше сердца достигших, верно чтите святую память Твою, сии весельем одержимый, помыслиши воздвигнуся храм на месте мученической кончины Твоей я, место же сие и потрех столетиях по кончине Твоей, сохранно быше в памяти верных, тем во проразший на крови Твоей. Яко свидетель неложные, соблюдавши место сие от людского забвения, и свящав во гробе Твоем юже имел еси в руцах Твоих час кончины Твоей я, истинствова место Твое упокоения, а сем уба радующийся вернее восклица хути. Радуйся путем тернистым жития Твоего, преполнее темни и души Твоей уведми. Радуйся, яко темнеем прорасшим на гробе Твоем, место упокоения Твоего показал, и тем радость имею верным Твоим явивый. Радуйся, хранители обычаев церковных, со священием Божьим и смертью спринял.
исходил еси преподобномученичие, и дабы на тебя осуждение смерти изыдя, с радостью великою предал еси душу в руцы Богови, воспевая ему в мученическом подвизе тебе укрепляющему хвалебную песнь «Аллилуйя». Аллилуйя, стеной ограждения Церкви Православной обещался еси быть, пророчески на сие указуя в предсмертном завете учеником Твоим, там иди же тело мое изъязвленное и оскрупленное за имя Божие положено будет, вера православная процветет, и как крин посреди терния, и как иска в тепле сокрытая явится, воссияет и повсюду осветит. Сего ради и мы, славяще Бога дивного, во святых своих и тя ублажаем. Радуйся, яко за истину, сколько многие неязвы претерпел еси. Радуйся, яко за исповедание и защищение веры православия. Нетление мощи твоих облажений, непокорней и неприя. Преподобномученичие, игда обретоша сокрыто от людей, чтущих память Твою, место Твоего упокоения и мощи Твоей нетленно пребывающие, об очей мы, взирающие на таковую милость Божию, нам явленную, благодарственно вопием прославившему Тя Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Светильник жития благочестного верному стаду Твоему был, если преподобно мученичий Афанасия, души Твоей божественное богатство Духа Святого собрав, за Христа мученичество исповедание приял еси, тем же и мы, молитвами Твоими просвещавшися, вопием Ти. Радуйся, светильниче, благодатный жития благочестного, радуйся, веру, надежду и любовь, как отца сохранимый. Радуйся, со Христом Его же от юности возлюбились и навеки соединились. Радуйся, вступлению за житие Твое славное от Него восприяли. Радуйся, с Христом лучезарное над землею нашею воссиявшая. Радуйся, Царствие Небесного и славы вечные наследниче. Радуйся, нетление мощи Твоих образ воскресения нашего явивы. Радуйся, яко имя Твое по всей стране нашей от конца в конец прославляется. Радуйся, страны нашей, крепкое угрождение. Yeah.
добродетели сии, и дабы утрок на смертном одре лежащ, прикоснуся раце Твоей, аби исцели, благодати сия преподобному ученичи Афанасия и нам, немощными, спроси, да и мы здравы, сущи телом и духом, всей и будущей жизни о Тебе поем Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Твое славное, непреоборимое стояние за веру истинную, ублажаем преподобномученича и святую Твою кончину, ей же на земле и на небеси прославился Иси, и приносим Ти похвалы сия. Радуйся, непоколебимый столб и веры Христова и отеческих преданий, радуйся, яко Тобою церковь верных просвещается. Радуйся, верный раби Христов, любовь ко Христу своей кровью запечатлевый. Радуйся за веру и страдания, в радость Господа приняты. Радуйся, верным чадом Твоим истинным, пусть маломитель Россия показавы. Радуйся, в обители Христовых, на скорби наши презирающие. Радуйся от враг видимых и невидимых, крепкий наш заступниче. Радуйся, дарованная Господа милости, неоскудный источниче. Радуйся душевных и телесных недугов, наш вселенниче. Радуйся, всеусердный ко спасению, наш наставник. Преподобномученичи Афанасия, прими сие малое моление наше, в похвалу Тебе приносимое, буди неославный молитвенник нам пред престолом Всевышнего, и теплым предстательством Твоим избави нас от зол земных и грядущего мучения, да с Тобою воспеваем Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Всехвальный угодничий Христов, преподобномученичий Афанасия, прими сие малое моление наше, в похвалу Тебе приносимое, буди неославный молитвенник нам пред преисполненным Всевышнего, и теплым предстательством Твоим избави нас от зол земных и грядущего мучения, да с Тобою воспеваем Богу. Аллилуйя! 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 Чистотою добродетелей украсил, непорочно Богу служил еси, словом и житием верное свое наставляя, всего ради прими от нас, преподобномученича сия, усердные похвалы. Радуйся, и слава Богу возлюбимый, радуйся,
Помилуй.